Приветствую наших уважаемых зрителей. Всем привет. Сифон и борода. Сегодня мы снимем вторую серию видео свапе мотора на автомобиле Nissan Patrol в 61 кузове. Меняем ZD30 ниссановский на M57 от BMW. В прошлой серии мы рассказывали о процессе изготовления переходной пластины, плиты. Сегодня у нас уже находимся на финальной стадии. Многими муками, многими мучениями. Многими мучениями за 3 месяца у нас была изготовлена вот такая переходная плита. Изначально, как мы уже говорили, планировали делать ее из бронзы. Из золота. Из золота. Ну, из нержавейки. Но там есть нюансы с материалом. Тяжело было подобрать, поэтому нам пришлось изготовить ее из стали. Напомните, Денис, какая сталь? 45-я. Из 45-й стали. Высокоуглеродистая сталь. Да, то есть вес у нее такой нормальный, все хорошо. Вроде как все размеры попали, все нормально. У нас уже была такая тестовая примерочка. Становится хорошо. Это вот что касается пластины, да? Оба! Так! Фух. И у нас такая вот втулочка у нас, коленвал. Втулочка переходная для того, чтобы туда подсоединить гидротрансформатор от Nissan. То есть сюда вставляется в коленвал, но очень плотно. Видно, у нас такая вот. Тоже с третьего раза. И с третьего, да, там очень тяжело измерять размер, но тут проблема не технологии изготовления, а проблема снятия размера внутри этого коленвала. А сюда будет вставляться пымпочка гидротрансформатора. Сосок. Сосок, да. Вытаскивается с потрясающим звуком. О, плотная посадка. Кстати, сталь 45-я. Тоже? Да, X. X45. Да. Ну, сегодня токарев без проблем. Взял своим обычным напильником из такой же стали. И аккуратно. А перекосяк пойдет, не выймешь. Мучишь, тебя учишь. Короче, сегодня мы будем соединять мотор с коробкой. Сейчас покажем. Так, ну что, сейчас мы сделаем примерочку. Попробуем очередной раз крутануть стартером, чтобы у нас никаких сюрпризов не было, когда всю эту, как это назвать, колбасу. Бутерброд, да? Мотор. Сэндвич. Сэндвич, точно. Мотор, пластина, кумпол и потом коробка. Чтобы у нас не надо было ее разбирать, попробуем крутануть стартером. Сделаем, так сказать, финальную проверку. Ну, выглядит так оно. Ничего. Да, Денис? Да, так столько лет работы. Столько лет. 3 месяца, Денис. 3 месяца. 3 месяца. Чертежи были готовы 3 месяца назад. Объясни он оператору нашему, почему было такой длительный срок изготовления. Какая получилась. Красивая, реально. Если кое-кто еще с отверстиями там не На наложил. огороде такая не валя. А ты попала в это, Коля? Ну смотри. Вот это. Чуть-чуть. Не, нормально будет, да? Это для того, чтобы клинить. Коленвал, в МТ. А что, тоже нет? Да нет, ну там отвертка такая просто. А, не, нормально, нормально. Ну она опять, Денис, вот они сместили, вроде мы с тобой меряли. Не, Посмотри. Вова, давай вот сразу с формулировкой определимся. Они сместили ровно настолько, насколько ты показал. Ну да, она получается, ну да. Они, кстати, очень все толерантно Да, и она правильно под сделали. верхом. Хорошо, мы диаметр ее увеличили. Просто она почему-то... Вы ее сместили вниз, вот смотри, Денис. У нас была чертежей вниз. Она сместилась, и опять она, типа, вот как у нас было в прошлый раз. Я не могу понять, то ли тут как-то размер у нас гуляет. О, давай не будем уже. Ну это не важно, да. Главное, что оно попадает. Так, все. Оно попадает и все. Ну, отлично. Ну все, сейчас ставим... Не сильно обжимай его. Да, тут белевые винты Денис использовал, он решил сэкономить. Поэтому... Ты сейчас это чем-то по голове получишь. Хотя же что-то упадет. Так, ну что, еще один момент есть. Мы уже рассказывали в первом видео о том, что стартер немного... BMW-шный стартер мы же используем. Он немножко не подходит, потому что когда его ставишь с той стороны, он упирается в часть купола коробки с этой стороны, которая становится с этой стороны. Соответственно, нам пришлось его немного доработать. Не знаю, что из этого выйдет, конечно. Не развалится ли он, да, в процессе завода. Но тут как бы сняли где-то сантиметр, наверное, его поверхности. Тут будет хорошо вентилироваться. Там дырочка есть в сторону. Все.
Ну что, камера, свет, поехали. Ну, у нас тут подготовительная работа идет. Ты под конец должен туда Вова нырнуть. Пока еще есть возможность, да? Пока, Пока да, еще есть мотор. нормально, чтобы хороший кадр был. Убираем лишние провода. Я думаю, они уже не понадобятся нам. Двигатель у нас будет от МТЗ, да, Денис, стоять? Без проводов. А глушить его будешь педалькой на полу. Перекрывать топливную магистраль. Он выдал все, что знал о МТЗ. Да. Я еще знаю, что у него 2 бака. А что это такое вообще? Трактор такой. Ну, в принципе, сейчас будем... Купол... Покажи сюда, Игорь, тебе видно? Да, купол уже стоит на месте. Я только что туда мусора насыпал. Как раз осветитель нам хорошо это показал. Поверни камеру на другую сторону, покажи, что происходит на данный момент с мотором. Поворачивай. Да не, Игорь, ты что делаешь? Ну, включи нормальную. Ремонтируй. А как? Ну, вот этой камеры, то передней не снимаю. У него А, плохое вот так разрешение. вот? Конечно, да. Не, ну не только ж снимай, что ты делаешь? Ну. Игорь, отойди дальше, вот еще дальше отойди. Вова, давай не выше двигателя. Куда дальше? Давай, и снимай как это вот. Снимаешь сейчас, да? Да. Это так называемый процесс проведения техобслуживания мотора в извлеченном состоянии. Чтобы поменять масло, мы сняли мотор с машины, поменяли масло-фильтр, сейчас поставим обратно. И так каждый раз. Раз 10 тысяч. Да, Денис? Это особенность немецких моторов такая просто. Очень удобно. Ну, чтобы быть с той стороны. Сейчас нет. А что, получается выпускать? Нормально, да? Да, тільки надо маленьку трішочку. Там десь тут була, Ніколай. А, вони. Было интересно просто. Хорош. Ты что, не будешь его? Коль, будем з Давай. тобою. Я еще Тепер покатаю. дружно, Коль, підходь. Ну, раз, диви мене. Давай свого бік. І так, Іди, поверхні. Нормально, нормально, шеф, давай. Так? Да. Стоп. Ну, тепер. Тепер дивись. І там хорошо. Надо тихенько опускати його. Право-вліво тільки приміряти. Давай потихеньку опускались. О, він туди йде. Назад надо ближче щось. В ту сторону, бо тут лапа. Стой! Назад. Лапы ты скрутить надо было нахер. Бляха. Она не 100% стоять не будет. Уверені? Я хотел это открутить, но потому что она стояла на поддоне, а потом мы затыкали этот момент. Ну ее надо откручивать. Открутить Оно можно. мешать сейчас будет. И что мы тут такое делаем, а, Толик? Розбираємося. Оказывается, надо было лапы открутить, да, когда было это удобно сделать. Потому что не влезло. Денис, держи крепче мотор, а то еще уронишь. Я его держу силой мысли. Да-да, у тебя тут 2 силы мысли по 1,5 метра длиной, я смотрю. Тянутся к мотору. Давай, яка діла. Последние доработки. Снимаем лишние Да? кузовные запчасти с автомобиля Nissan Patrol. А де ти такі Ну, жовті становится плотненько. Дома? На. А хто тебе купив? Чувак, що не може. Так? Ну, впихиваем, не Та щас впихиваем. виріжемо. Везде цепляет. Чуть-чуть, конечно, он великоват для этой машины. Но осталось там
заехать 1,5 сантиметра. И ключик будет в раскармане.